Сегодня я покажу быстрый способ, как пройти 4-ю главу Адель. Самый быстрый способ. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Ой, задолбал этот реклам меня уже. Schoolgirl? Отлично. Потом скачаю. Свои проблемы сами. Так, ладно. Открываемся. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Черт. Отсюда, я подбавлюсь. Да ты что, я по-твоему где? Что за шум здесь был? Адель обосралась. Простите, я случайно обогатилась на горячую трубу и обожглась. Обосралась ты не пи... Так, погоди. И системный блок. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну, кажись. Имба. Теперь включаем часики. Даже... Да, я сам понятия не имею. Пришло время покончить с этим. Попробуй Адель убить. Да как? Ладно. Вторая попытка. Так, окей. Короче, с первой попытки не вышло, потому что случайно в маньяку попал. Ну ладно. Заново сделаем тогда все. Тише, тише, не бойся. Черт. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Ну я спрятался. Попробуй за дверью. Да ты что, я по-твоему где? Что за шум здесь был? Простите, я случайно обогатилась на горячую трубу и обожглась. Обосралась ты, не пи... Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все там нормально. Видимо, показалось. Не знаю даже. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Ах ты, подлец! Покайфуй. Покайфуй немного. До свидания. Все, разберешься как-нибудь. Да все, не злись. До свидания. Вот, плохая концовка. Вы сбежали от маньяка. Да, мне похер. Ну что ж, ребята, такой вот видеоролик у нас получился. Я вам показал, как быстро сбежать от маньяка. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.